É a nova geração! И всем привет, с вами я, Багистер, и сегодня я буду показывать, как сделать вот такой вот костер в Майнкрафте. Да, а мы давайте приступим. Бам! Так, давайте для начала находим такую территорию, можно небольшую в принципе, и делаем яму. 2 на 3, ну то есть 3 на 2. Так, вниз 2 блока, в длину 3. Ставим кровать, ставим 2 булыжные ограды и заливаем водой вот это место. Далее ставим 2 блока и еще булыжную ограду. Выкапываем здесь 1 блок и заливаем ведром воды. Дальше ставим еще зерна и ставим стойки для брони. В принципе, сколько хотите, можете столько и ставить. В принципе, чтобы по красоте получилось. Вот так вот поставлю. Так. Вот так, ну, в принципе, более-менее нормально. Ставим, получается, зерна, перекрываем воду. Стойки должны сейчас прыгать. Да, они прыгают. Ломаем 2 блока и заливаем еще ведром воды. Все, стойки стоят. Мы ставим ведро лавы, чтобы стойки загорелись, но здесь они стояли в воде и в лаве, чтобы они горели и не ломались. Далее ставим, получается, вот так вот блоки. 4, получается, блока в толщину и 3 в длину. Вот. Далее берем поршень, не липкий, самое главное, не липкий, и ставим его вот так вот. В принципе, вот это уже можно убрать, а землю вот здесь снизу оставить. Сверху тоже можно убрать. Ставим 2 редстоуновых блока, убираем. Ставим еще вот сюда снизу, любые блоки можно, в принципе, тоже. И еще 2 редстоуновых. Все, убираем. И у нас получается костер. Блин, что я сделал-то? Сейчас. В принципе, тоже можно решить проблему. Если у вас тоже случайно так получится, в принципе. Берем поршень, ставим блок. Хопа, хопа, хопа. Ой, нет, сейчас. Ну что я сделал? Ну, вот ставим. Блок, ага. Ладно, сверху, получается, поршень вот так вот поставить. Сейчас. Поршень. Дерн. Раз. И у нас получается вот такой вот замечательный костер. Так. В принципе, вы можете сделать как в самом начале, например. Ну, я вам наподобие просто покажу. Вы сами можете дальше декором заняться. Ну вот, например. В принципе, вот так вот можно. И... Ну, это вы как хотите, в принципе. Ну, вот так вот. И можно еще сундук. Сундук. Вот так вот ставить, в принципе. Ну вот, ну, конечно, криво, в принципе, вы можете по-другому поставить. Можете убрать чуть-чуть деревяшку в другую сторону. Вот, и в принципе декор получился. Но, да, у вас может получше получится, попробуйте сами. Вот, ну, все. Спасибо большое за просмотр.
Надеюсь, вам понравился это видео. Поставьте лайк, подпишитесь на канал. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.